Так, здорово, пацаны, короче. Что у нас здесь? Рулевая рейка ВАЗ-2009-2014, да? 15, там, тринашки. Думал на свою четырку поставить десяточную рейку, но ее надо дорабатывать, неохота там надо что-то отпиливать. Думаю, всех заябывать стук этих реек. Сколько не меняй здесь эти, блядь, один хуй на настучит. На ютубе полно видео, как мужики ставят трубы такие. Видео я не спиздил, парни. Просто решил сделать так же. Вот. Я отпилил с запасом, чтобы можно было ее вытащить. Это старая рейка. По ней я просто сделаю трубу и попробую засунуть в свою, не снимая свои рейки. Вот. Сейчас я пропилил здесь миллиметра 2, чтобы она туда залезла. У них тут, видите, такой загиб идет. Небольшой. Вот. Труба 40-ка обычная. Оставалась после ремонта. И вот решил я ее сделать. Сейчас я ее туда забью. И лишку уже отпилю на месте по этой рейке. Ну, а вы заранее поставьте лайк, парни. Просто реально уже выбесило. Я менял там эти штучки в своей 1000 километров. Все, опять все стучит. Да, и поставлю сюда усы от десятки. Говорят, подходят, не знаю. Ну, не сюда, на такую же свою рейку. Десяточные усы со своими рулевыми наконечниками, которые регулируются хорошо. Калина Приора, короче. Сейчас я забью и все вам покажу обязательно. Так, ну вот, парни, короче, пропилил я, засунул ее туда. Вот, видите, зазорчик у меня минимальный здесь остался. Тут она, само собой, разошлась, потому что здесь изгиб. Туда я думаю, ничего, наверное, не буду сувать. Она там встала. Сейчас вот так ее обрезать, прям тут же болгаркой. Вытащить и подровнять. И все. Ну и тут сделать отверстие, чтобы ее там на саморез какой-нибудь закрутить, чтобы она там не прокручивалась. Забить это все смазкой, сделать внутри каналы для смазки тоже можно болгаркой. Или чем-нибудь. Ну сейчас вы это все увидите, я сейчас это все проделаю. Не могу вам показать, просто камеру я свою дома оставил. Сейчас я на телефон снимаю. Вот. Ну, несложно. Забили, оставили немножко места, потом просверлим и вытащим, короче. Ну, просто засунем сюда какую-нибудь тертку и вытащим. Сейчас я прорежу здесь каналы. Ну, это все вырежу лишнее. Прорежу внутри канала и можно забивать. Так, ребят, ну вот я пропилил, засунул ее туда. Вот она торчит. И смазал маслом, говорю. Ну, смазкой, короче. Да, пропилил там внутри канавки, чтобы смазка там задерживалась. И вот оно крутится, все легко. Вот оно пошло туда. Все. Ничего не вытаскивать, ничего не это. И брякать оно не будет так уже. Можно еще, ну я видел, паренек там засовывал миллиметровый лист железа. Не знаю. Так, парни, ну что, я все-таки сделал, да, такую же штучку из, наверное, 0,7 миллиметра жестянки. Вот сюда ее вставляем. Ну, туда. Чтобы компенсировать нам вот этот вот переход. Ну, я не пиздил видео, парни. Я просто дохуя этих видосов. Я посмотрел, как один человек сделал. Я сделаю по-егоному. Если хотите, ссылка будет в описании. Обязательно я оставлю на него ссылку. Он там все делает по уму. Все по заебатовскому. Ну что, все работает. Все. Ставим вот эту, и все, и усы прикручиваем, и можно спокойно ставить рейку. Забиваем смазкой. Я сейчас пойду сниму усы с 10-й рейки и поставлю на свою ту. Постараюсь засунуть это, не снимая свои рейки. Да, кто не поставил лайк, обязательно, парни, обязательно лайк. Так, парни, короче, я достал свою втулку со своей рейки. Короче, вот. Вон она, эта рейка. Я просто открутил эту часть. Вот такая вот у меня втулка там стояла. Нигде их нет. Нигде, блядь, пиздец. Да, и видео это, как улучшить рейку, не снимая самой рейки. Сейчас мы засунем нашу доработки туда, но я это все сейчас там вычищу. Там пиздец тоже.
просто отсюда засовываю. Я надеюсь, она туда зайдет. Вот как раз, видите? Вот я ее засовываю. Она туда зайдет. Просто вот так мы ее ровненько засунем. Пометим тут, где у нас будет сама прорезь. И все. Я думаю, на этом будет все готово. Сейчас я вам... Ну, давайте я уже засуну. Смажу, засуну и вам все уже покажу. Уже готовые результаты. И это у меня заняло буквально час. Может, меньше. Если бы я на это на видео не снимал, думаю, меньше часа бы это все выжило. Болты те, которые рейку держат, вот, сразу заранее смажьте с вечера, если вы задумали что-то делать. Ну и все, но я вам сейчас покажу уже, наверное, готовый результат. Засуну я ее. Тут просверлим отверстие чем-нибудь, не знаю, долезет у меня шурик или нет. И зафиксируем нашу трубу тоже. Ну, шланг можно убрать. Но я думаю, шуруповерт туда залезет. Так что вот так, парни, сейчас все засуну и покажу уже вам реально готовый результат.